Надо, короче, Дим, проплыть по реке, подняться там, где мост, и залететь нахуй в сам замок. Все готовы? Мы готовы. Потом. Ну, ты руны себе выжали. Регрупп возле ГК, всем кланам. Ты все здесь? Не было. Все, пошли дальше сюда за мной, руны. Поворачиваемся направо, направо, идем на лестницу сюда. Правильно вернул, говорят. Так, пошли обратно, с другой стороны упадем. Все, уходим обратно, уходим обратно. Там, с Райсом на них. А, у них файт с Райсами. С другой стороны сейчас обойдем и упадем. Поплыли, хули делать, файт мы сверху не выиграем, будем плыть. И Софьева бафните на себя, пацаны. Да падайте сразу, там варов нет, пацаны, серьезно. Не знаю, если морских тюленей каких-нибудь осилите, то падайте смело. Там мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, эй, мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, эй! Плыл в сторону замка, блядь. Сунуть, блядь, куда-нибудь, там, а? Мидбой, это первый мега, блядь. Куда ты нас повёл? Тут сейчас скриты начнутся. Да я просто в воде застрял, понимаешь? Или просто не плывёт чары по воде. Та же хуйня. Чуть по левой стороне надо оплывать, тут какой-то кирпич невидимый. Вот, пацаны, я вижу подъём к замку, всё нормально. Блядь, я просто утонул. Слушай, насмерть? Да. Рам, это не смешно. Смотри, блядь, вон лежу. Ну а хули, не ПВП выиграть не получает, нас в кашу переезжают просто как бомжей. Сейчас сверху стоят 10 фулок виндов, и нас просто чпокают за 10 секунд. И миссия completed просто. Но здесь половина не доплыла, Дима, как ты хочешь, чтобы они воевали? Что значит не доплыла? Ну они в воде задыхаются, они умирают. Я же вам сказал, пацаны, кисов его бахнут. Биша может использовать скилл, восстанавливающий здоровье. Этот, надо пользоваться моментом сейчас, мидбой. Да каким моментом, если у нас в клане раки, которые захлебнулись в воде? Ну как так? Ты понимаешь, они захлебнулись. Мы не пошли на варов, а они все равно подохли. Они захлебнулись. Вар за нами плыл, кстати, пацаны. Да на кресте уже винды. Сверху бьют, сверху бьют, Ксюша. Там их пиздец сколько. Все, они сверху нас принимают. ПР. Уверен? Уже завязал.